기도하겠습니다. Помолимся. 하나님, 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께해 주옵소서. Господь, будь на этом месте силой Святого Духа. 하나님의 말씀이 깨달아지는 귀한 시간 되도록 역사해 주옵소서. Действуй, чтобы это было время, когда мы будем понимать Слово Божие. 하나님께 귀한 예물 올려드립니다. Мы приносим тебе драгоценные приношения. 이 예물 기뻐 받아주시며 세계복음화 위에 사용해 주옵소서. Прими их с радостью и используй на современное проповедование и евангелизацию. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молимся. 아멘. 마가복음 16장 9절에서 14절 보시겠습니다. Мы рассмотрим сегодня Евангелие от Марка, 16 глава, 20 стих. 마가복음 16장 9절에서 14절 보시겠습니다. Евангелие от Марка, 16 глава, с 9 по 14 стихи. Это Новый Завет, страница 60. 마가복음 16장 9절에서 14절까지 말씀 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. Евангелие от Марка, 16 глава, с 9 по 14 стих. Все вместе прочитаем. 예수께서 안식 후 첫날 이른 아침에 살아나신 후 전에 7 귀신을 쫓아내오신 막달라 마리아에게 먼저 보이시니 마리아가 가서 예수와 함께하던 사람들이 슬퍼하며 울고 있는 중에 이 일을 알리매 그들은 예수께서 살아나셨다는 것과 마리아에게 보이셨다는 것을 듣고도 믿지 아니하니라. 그 후에 그들 중 2 사람이 걸어서 시골로 갈 때에 예수께서 다른 모양으로 그들에게 나타나시니 2 사람이 가서 남은 제자들에게 알리었으되 역시 믿지 아니하니라. 그의 11 제자가 음식 먹을 때 예수께서 그들에게 나타나사 그들의 믿음 없는 것과 마음이 완악한 것을 꾸짖으시니 이는 자기가 살아난 것을 본 자들의 말을 믿지 아니하느니라. 아멘. 오늘 새롭게 오신 분들이 몇 분 계시네요. Сегодня я вижу новых людей. 간단하게 복음 메시지를 함께 나누고 그 다음에 오늘 강단의 말씀을 좀 정리하도록 하겠습니다. Но я расскажу основное слово и основное слово. 성경은 하나님께서 사람을 창조하셨다 말씀하십니다. В Библии говорится, что Бог сотворил человека. 창세기 1장 27절에 하나님의 형상대로 창조하셨다 말씀하세요. Бытие 1:27 говорится, что Бог сотворил человека по образу и подобию Божьему. 그래서 사람은 단순히 육신과 마음을 가진 존재가 아니라 영혼을 가진 영적 존재입니다. Поэтому человек состоит из духа, души и плоти. 여러분들은 영적 존재이기 때문에 영적 행위를 하는 유일한 존재들입니다. Так как человек есть духовное творение, то он способен на духовные поступки. 이 땅의 그 어떤 동물들도 예배하거나 기도하거나 찬양하지 않습니다. На этой земле животный мир не поклоняется Богу, не прославляет Бога. 근데 희한하게 사람만 예배도 하고 찬양도 하고 기도도 합니다. Но только человек совершает духовные действия. Это молитва, это служение. 영적 존재이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что человек является духовным творением. 그럼 하나님께서 왜 우리를 영적 존재로 지으셨을까요? Тогда в чем причина того, что Бог сотворил нас как духовное творение? 바로 하나님이 영이시기 때문에 그렇습니다. Это потому что Бог есть Дух. 하나님은 영이시기 때문에 눈으로 보이지 않고 손으로 만질 수 없습니다. Бог есть Дух, которого нельзя ни ощутить, ни потрогать. 영이신 하나님을 알고 영이신 하나님과 함께하는 축복을 누리려면 우리가 영적 존재여야만 하는 것입니다. Для того, чтобы знать Бога, который есть Дух, мы тоже должны быть духовным творением, чтобы быть вместе с Богом. 즉 영이신 하나님과 함께하는 축복을 누리라고 우리를 영적 존재로 만드신 것입니다. Бог сотворил нас духовным творением для того, чтобы мы всегда были вместе с Богом, который тоже есть Дух. 하나님이 주시는 영적인 풍성한 은혜를 누리도록 만드신 것입니다. Бог сотворил нас, чтобы мы пребывали в обильной благодати Божьей. 여러분 우리 배고프면 밥 먹어야 되잖아요. Когда мы голодные, мы кушаем. 저는 특히나 많이 먹어야 되거든요. Мне нужно очень много есть, 덩치가 크니까. потому что я физически очень здоровый. 마음이 외로우면 사랑을 하고 싶어집니다. Да. Но если у человека, как сказать, вера умен, 예, 외로우면. если человеку грустно, ему нужно кого-то любить. 사람들은 마음이 갈급하니까 행복해지고 싶어합니다. Так как у человека есть какая-то духовная, скажем, жажда, каждый человек хочет быть счастливым. 우리는 육신을 가졌기 때문에 배고플 수 있어요. Как имеет плоть, нам нужна пища.
마음을 가졌기 때문에 외로울 수 있어요. Как у нас есть душа, мы можем испытывать чувство грусти и радости. 그래서 밥도 먹고 사랑도 하는 겁니다. Именно поэтому мы кушаем пищу плотскую и разделяем чувство любовь и грусть. 마찬가지입니다. 영혼을 가진 영적 존재이기 때문에 하나님이 주시는 영적인 평안함과 은혜를 누리는 것은 굉장히 중요한 겁니다. И то же самое, человек не духовное творение, и нам нужно иметь мир и покой в мире. 이게 우리를 하나님을 아는 영적 존재로 지으신 이유인 겁니다. Вот и есть 하나님과 причина, 함께하는. почему Бог створил человека как духовное творение, для того, чтобы быть вместе с человеком. 그런데 이 모든 축복을, 이 가장 중요한 축복을 잃어버리는 문제가 벌어지고 맙니다. Но случилось событие, которое заставило человека потерять эти благословения. 창세기 3장 1절에서 6절에 잘 기록되어 있습니다. Бытие 3, 1, 6. 여기에 보면 사단이라고 하는 영적 존재가 등장합니다. Там говорится о сатане, который тоже является дух. 하나님을 대적한 존재였습니다. Это тот, кто противостал Богу. 그런데 이 사단이 바로 하나님이 지으신 첫사람 아담과 하와를 속인 것입니다. Но этот сатана, он обманул первых людей, Адама и Еву. 하나님이 따먹지 말란 선악과를 따먹게 했죠. Сатана сделал так, чтобы Адам и Ева вкусили запретный плод. 우리 그것을 원죄라고 И 합니다. мы говорим, что это есть перворожденный грех. 사단에게 속아서 죄를 지은 결과로 하나님을 떠나는 문제 가운데 빠지게 되었습니다. Человек был обманут сатаной, согрешил и в итоге потерял связь с Богом. 사람은 하나님과 함께하는 축복 가운데 있어야 되는데 하나님을 잃어버리게 된 겁니다. Человек должен быть вместе с Богом, но из-за греха человек отошел от Бога. 하나님을 잃어버린 이 영적 문제가 모든 문제의 시작입니다. И это есть начало всех проблем человека. 이 영적 문제 때문에 인생의 모든 문제가 시작이 되었다고 성경 В 말씀하세요. Библии говорится, что это есть начало проблем всех 가장 в мире. 가장 첫 번째 문제는 우리의 영적인 신분과 소속이 하나님이 아닌 사단 마귀의 자녀로 바뀌어지게 됐다라고 말씀하십니다. В Библии говорится о том, что изменился статус человека. То есть от чада Божьего у него появился статус чада сатаны. 요한복음 8장 44절은 너희는 너희 아비에게서 났다 이렇게 되어 있습니다. Иоанна 8:44 говорится, что ваш отец дьявол. 우리의 신분을 말하는 거죠. Это говорится о статусе человека. 요한일서 3장 8절은 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속하였다라고 말합니다. Но в 1 Иоанна 3:8 говорится, что тот, кто согрешил, тот от дьявола, потому что сначала дьявол согрешил. 우리가 사단에게 소속되었다라고 성경은 말씀하십니다. И Библия говорит о том, что после грехопадения человек полностью находится под влиянием сатаны. 그런데 이 마귀는 요한복음 8장 44절에 거짓말장이 살인자라고 되어 있습니다. Но в Библии говорится, что этот сатана, он вор, он обманщик. 그리고 요한복음 10장 10절에는 도적이라고 되어 있습니다. В Иоанна 10:10 говорится, что он пришел для того, чтобы украсть и погубить. 근데 이 도적이 오는 것은 모든 것 빼앗고 죽이고 멸망시키려는 것 외에는 목적이 없다라고 되어 있어요. Потому что у этого сатаны только есть одна цель – украсть, убить и погубить. 그러니까 우리는 영적 존재인데 이 눈에 보이지 않는 도적에게 우리의 영혼이 사로잡히게 된 겁니다. Мы есть духовное творение, но после грехопадения человек попал под власть сатаны, который тоже есть дух. 이게 왜 중요한지 지금부터 설명드릴게요. Сейчас я скажу, почему это важно. 사람은요, 마음과 육신을 가졌죠. У человека есть душа и плоть. 마음이 무너지면 육신이 병듭니다. Если у человека душевное расстройство, к нему приходят и физические болезни. 아들을 먼저 떠나보낸 아버지가 막 힘들어하다가 돌아가시는 경우들이 많아요. Очень много бывает такого, что, например, родитель похоронил ребенка, и после этого от вот этой депрессии тоже пришел вслед за ним. 아들이 죽었다. 그러니까 마음이 너무 아프죠. Так как потерял родного человека, да, сына, это ужасная боль. 근데 마음이 아픈 것으로 끝나지 않고 사람은 이 마음과 육신이 연결돼 하나이기 때문에 마음이 무너지면 육신이 병들어 버립니다. Но так как душа и плоть имеют взаимосвязь, когда у человека душевное расстройство, у него начинаются физические болезни, страдания. 여러분들 마음에 큰 근심거리가 있다. 그러면요 몸에 힘이 없어요. Да. Например, если у вас в душе, скажем, есть серьезные переживания, тогда вы и физически такие ослабленные, сил нет, 밥맛도 없고 аппетита нету,
뭐 이렇게 여행을 가도 기쁘지가 않고 Да, если, например, хотите поехать в путешествие, никакого настроения, радости нету. 왜냐면 마음과 육신이 하나이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что душа и плоть, они неразделимы. 그리고 마음의 상태가 여러분들이 육신에 영향을 끼친다는 거예요. И это говорится о том, что вот это ваше душевное состояние влияет на ваше физическое состояние, ну и на образ жизни в целом. 근데 아까 말씀드린 것처럼 사람은 영혼을 가졌단 말이죠. Но когда этого я сказал, человек еще имеет дух. 우리의 영혼 가운데 하나님이 함께 하신다면 그것이 우리의 마음과 육신의 축복으로 오게 될 것입니다. Если, например, нашим духом обладает Бог, тогда к нам придет благословение душевное и плотское. 그런데 안타깝게도 이 거짓말장이 살인자 도적 같은 놈이 우리 영혼을 사로잡았단 말이죠. Но знаете, к сожалению, сатана, который есть вор, который пришел для того, чтобы украсть и погубить, он обладает сегодня духом человека. 그러니 이것이 여러분들의 마음을 무너뜨리고 삶과 육신을 병들게 하는 것입니다. И именно этот сатана, он разрушает вашу душу и разрушает вашу жизнь. 왜요? 영혼과 ма음과 육신이 하나이기 때문에. Почему? Потому что человек состоит из духа, души и плоти. 여러분 이런 속담이 있어요. Есть такая пословица. 입술이 없으면 이가 시리다. 입술이 없으면 이가 시리다. Есть такая пословица, что когда у человека 입술이 없으면 네, 입술이 만약에 입술이 없다면 이가 시리겠죠. 바람 불 때. Есть, такого, конечно, не бывает, но это пословица, если у человека нет губы, значит будут замерзать зубы. 입술이 있기 때문에 이가 건강한 거거든요. То есть наши губы, они защищают наш рот, зубы. 그러니까 이 입술과 이빨이 하나기 때문에 우리가 건강하게 살 수 있는 거예요. Но это тоже неразделимо, да? Наши губы и зубы. 마찬가지입니다. 영혼 안에 하나님이 함께 하시는 축복이 있을 때 우리 마음이 지켜지고 우리 육신에 하나님 주신 축복이 깃들게 되는 겁니다. Но это то же самое. Если нашим духом обладает Бог, тогда Он даст благословение нашей душе и нашей плоти. 그런데 이 하나님을 잃어버리고 우리 영혼이 사단에게 사로잡히게 된 겁니다. Но знаете, Бог сделал, который есть Дух, сотворивший Адама и Еву, и что произошло? Люди отпали от Бога, и мы попали под власть сатаны. 그래서 사단에게 붙잡혀버린 인생은 그 마음과 생각이 병들게 됩니다. А тот, кто находится во власти сатаны, у него все разрушено, и душа, и жизнь, и 현, мысли. 현장에서 전도해 보니까 Когда я проповедую на местах действия, 현장에서 전도해 보니까 마음 우울증에 시달리는 사람이 그렇게 많더라고요. когда я иду на место действия проповедовать, я вижу очень много людей, которые находятся в депрессии. 뭐 어떤 사람은 맨날 죽고 싶은 생각만 한대요. Да. Кто-то говорит, что ему хочется умереть. 우리나라의 많은 부자들이 저 서울 강남이라는 곳에 모여 살거든요. Каннам — это богатый район, где живут богатые люди в Корее. 남편이 돈을 많이 벌어와요. Муж зарабатывает много денег. 좋은 집에 살아요. Живут в хорошем, в элитном доме. 좋은 차 끌고 다녀요. Ездят на престижной машине. 근데 정신과약 먹고 있어요. Но при этом принимает жена это препараты, психотропные препараты. 우리는 돈 많이 벌고 성공하면 행복하다고 생각하잖아요. Ведь мы думаем, что если у нас есть много денег и успеха, значит мы должны быть счастливыми. 하나님이 계시지 않는 인생, 마음과 생각이 다 무너지게 됩니다. Но знаете, это все бесполезно, потому что если в жизни человека нету Бога, все приходит к разрушению. Дух, душа и плоть. 아무리 좋은 환경, 아무리 성공했어도 그걸로는 마음과 생각 지키지 못한다는 사실. То есть каким бы мы не были, скажем так, богатым и успешным человеком, это не дает удовлетворения нашей душе и нашему духу. 어떤 사람은요 악몽을 꾸기도 하고요. На местах действия есть люди, которые видят все время ужасы, кошмары. 불면증에 시달리기도 합니다. Есть люди, которые болеют неизлечимыми болезнями. 심각한 사람들은요 환청을 듣기도 해요. Есть люди, которые слышат различные голоса. 더 심각한 사람들은 귀신을 보기도 해요. Если еще это сильнее развита духовная проблема, человек уже видит бесов. 이런 심각한 마음과 생각의 문제가 오게 된 겁니다. То есть из-за того, что человек оставил Бога, к нему пришли такие серьезные проблемы. 그러니 그 삶과 육신도 병들게 되는 겁니다. И следствием этого 원치 않는 질병, пришло к разрушению и жизни человека.
원치- его плоть. 원치 않는 사건, Приходят катастрофы, катаклизмы, 원치 않는 사고. болезни. 그러니까 사람들이요 다 술 마시고 Поэтому люди сегодня находятся в алкоголе. 우리 특히나 러시아권 그들은 위스키 많이 드시죠. Да. Ну, россияне в основном иностранцы. 러시아 사람들은 물 대신에 위스키 먹는 거죠. Да. Я слышала, что русскоговорящее население пьют виски как воду. 혹시 한국 소주 드셔보셨어요, 여러분? Вы когда-нибудь пили корейскую водку, соju? 저희 할아버지는 소주를 얼마나 좋아하시는지 하루에 소주를 한 4-5병씩은 드셔야지만 사셨어요. Да. Насколько вот папа пастырь любил это соju, ему нужно было в день пить как минимум 5 бутылок. 완전히 술에 중독되어 버리고 도박에 중독되어 버리고. То есть из-за того, что человек грехопал, он стал зависим от алкоголя, от азартных игр. 여러분 아이가 엄마를 잃어버리면 그때부터 손가락을 빱니다. Когда ребенок маленький потеряет маму, он с того времени начинает сосать большой палец. 엄마 젖을 빨아야 되는데 엄마가 없으니까 그 대신에 손가락을 빠는 거예요. Почему? Потому что, по сути, он должен питаться молоком матери, но матери нет, и ему приходится заменять это молоко тем, что он сосет палец большой. 사람이 하나님을 잃어버린 것으로부터 오는 갈급함이 있습니다. С того момента, как человек потерял Бога, к нему пришла вот эта какая-то духовная жажда. 마음이 갈급해지고 삶이 갈급해져요. Пришла духовная жажда, душевная жажда. 그러니까 그 갈급함을 자꾸만 뭘로 채우려고 하냐? 이상한 걸로 채우는 거예요. 약으로 채우고 도박으로 채우고 술로 채우고 막 방황하고 이렇게 되는 И 거예요. чтобы утолить эту жажду, да, скажем, духовную, душевную, человек чем ее заполняет? Это азартные игры, алкоголь, начинает блуждать в этом мире. 서로 만족이 없으니까 가정이 깨어지기도 하고요. Так как не имеет чувства удовлетворения, сегодня разрушаются семьи, 부부가 이혼하기도 하고 разводятся, 자녀가 무너지고 дети находятся в ранах. 심지어는 너무나 많은 사람들이 자살하는 시대 되었습니다. Да. И сегодня мы живем в эпоху, когда очень развито самоубийство, суицид. 대한민국이 꽤 잘 사는 나라거든요. Корея сегодня входит в пятерку уже стран мира. 근데 세계에서 자살 가장 많이 하는 나라가 대한민국이에요. Но и также она сегодня занимает первое место по суициду. 그만큼 뭔가 사람들이 만족이 없이 살아가고 있다는 거죠. Это говорится о том, что у человека, несмотря на достижения в этом мире, нету чувства удовлетворения. 그러니까 사람들 우상 숭배하기 시작합니다. Поэтому люди занимаются идолослужением. 막 우리나라는 막 돼지머리 삶아서 놓고 그 앞에 절하거든요. У корейцев вообще есть такая традиция у неверующих. Они возьмут голову свиньи, сварят и вот ей поклоняются. 무당들이 하는 말을 막 따라가기도 하고. Идут за словами, которые говорят гадалки. 고린도전서 10장 20절에 보니까 이러한 우상 숭배는 귀신과 교제하는 것이다 이렇게 되어 있습니다. 1 Коринфянам 10:20 говорится, что идолослужение это не что иное, как общение с бесами. 하나님을 잃어버린 채 사단에게 사로잡혀서 결국은 귀신 섬기며 살아가는 인생 돼버린 겁니다. Человек потерял Бога, стал заниматься идолослужением и полностью находится под влиянием сатаны. 가장 중요한 건 히브리서 9장 27절입니다. Но самое главное, в Евреям 9:27 сказано, что 우리 모두는 한 번 죽습니다. однажды человеку должно умереть, 그 이후에 하나님의 심판이 있다라고 а 말씀하십니다. после этого есть Божий суд. 그럼 여러분 지옥은 누가 갑니까? Как вы думаете, кто же пойдет в ад? 나쁜 놈 갑니까? Плохой человек? 아니요. Нет. 성경은 지옥을 하나님께서 마귀를 가두기 위해서 만든 곳이라고 말씀하세요. В Библии говорится, что Бог сотворил ад для того, чтобы заключить туда сатану. 그래서 계시록 20장 10절에 이렇게 말씀하세요. И поэтому в Откровении 20:10 говорится, 하나님이 심판하실 때 마귀와 마귀를 따르는 것들이 다 지옥으로 들어가게 될 것이다. в Откровении 20:10 говорится, что когда будет суд Божий, сатана и все его приспешники пойдут в ад. 즉 이 지옥은 사단 마귀를 가두기 위해서 하나님 만드신 곳이라는 거예요. Бог сделал ад для того, чтобы заключить туда сатану. 근데 계시록 20장 15절에 이런 말씀이 있습니다. Но в Откровении 20 главе 15 стихе говорится, 생명책에 이름이 기록되지 아니한 자들. те, чьи имена не записаны в книге жизни, 더 쉽게 말하면 이 사단 마귀에게 속하여 있는 자들. другими словами, те, у кого статус
чада сатаны. 함께 지옥으로 들어가는 겁니다. Тоже пойдут в ад. 그러니까 지옥은 나쁜 놈이 가는 곳이 아니라 사단에게 속한 자들이 함께 들어가는 곳이 지옥입니다. Ад – это не то место, куда идут люди за свои грехи. Ад – это то место, куда люди попадают, потому что у них статус чада сатаны. 그리스도를 통하여 하나님의 자녀 되어지지 않는다면 우리의 인생의 끝은 지옥이 되는 겁니다. Если человек не поменяет свой статус от чада вот этого сатаны на чада Божие, в итоге человек пойдет в ад. 그럼 천국은 누가 들어갑니까? Так кто идет в рай? 골로새서 1장 13절에 이렇게 말씀하십니다. Колоссянам 1.13 говорится: 흑암의 권세에서 건져내어 사랑하는 아들의 나라로 옮기셨느니라. Первое, Колоссянам 1.13 говорится, что Бог как вырвал человека из плена сатаны для того, чтобы человек пошел в рай. 우리가 예수를 믿을 때 그 예수의 이름을 힘입어 천국으로 들어가게 되는 것입니다. Другими словами, когда мы верим в Иисуса Христа, вот эта вера в Иисуса и дает нам спасение пойти в рай после смерти. 그러니 예수를 알지 못하면 그 끝이 지옥이 될 수밖에 없는 거예요. Но если человек не верит в Иисуса Христа при жизни, что бы он ни делал, после смерти его ждет суд и ад. 더 중요한 것은 여러분들의 후대도 여기서 자유롭지 못하다는 사실. Да, но что самое важное и страшное, скажем так, то, что вот эти духовные проблемы, они передаются потомкам. 이 인생의 문제는 돈으로 성공으로 해결되어지지 않습니다. Ибо такие проблемы невозможно решить деньгами, властью и успехом. 공부 많이 하고 돈 많이 번다고 사단의 권세를 꺾을 수 있는 거 아니고요. Да, сатана, он не боится наших денег, нашего интеллекта. 공부 많이 한다고 하나님 만날 수 있는 것도 아닙니다. Мы своим интеллектом не можем встретиться с Богом. 그래서 하나님께서 우리에게 길을 열어주셨는데 그분이 바로 예수님이십니다. Поэтому Бог открыл нам путь ко встрече с Богом, и это Иисус Христос. 예수님 이 땅에 오셔서 세 가지 일을 하셨습니다. Христос пришел на эту землю и выполнил три важные роли. 요한일서 3장 8절에 죄를 짓는 자 마귀에게 속하였다 말씀하세요. 1 Иоанна 3:8 говорится: кто согрешил, тот от дьявола. 하지만 요 뒤에 뭐라 돼 있냐? 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀가 하는 모든 일을 멸하기 위함이니라. Для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны. 그래서 예수님은 사단의 권세를 꺾으신 참 왕이 되십니다. Поэтому Иисус есть истинный царь, который разрушил дела сатаны. 로마서 8장 1절 2절에 이렇게 말씀하세요. Римлянам 8:1-2 говорится, 예수 안에 있는 자는 결코 정죄함이 없나니 что для верующего нет осуждения во Иисусе Христе. 이는 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너희를 해방하였기 때문이라. Потому что закон Духа жизни во Христе освободил от закона греха и смерти. 우리 인생의 죄악의 문제를 예수님께서 끝내신 것입니다. Иисус Христос дал нам свободу от грехов. 그래서 예수님은 우리 죄악을 끝내신 참 제사장이 되십니다. Иисус есть истинный первосвященник, который дал нам свободу от греха. 요한복음 14장 6절에 이렇게 말씀하십니다. Иоанна 14:6 говорится: 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. Я есть путь истинной жизни, и никто не приходит к Отцу, как только через меня. 아버지께로 올 자 없다는 말은요, 다 하나님 떠나 있다는 말입니다. То есть тут говорится, что никто не приходит к Отцу, как только через меня. Это значит, что все люди, рожденные в этот мир, рождаются без Бога. 하나님 만날 수 있는 유일한 길이 바로 예수님이라는 거죠. Поэтому единственный путь ко встрече с Богом – это Христос. 그래서 예수님은 하나님을 만나는 유일한 길, 참 선지자가 되십니다. Поэтому Иисус есть истинный пророк, который является единственным путем ко встрече с Богом. 예수님이 2000년 전에 이 땅에 사람의 몸을 입고 오셨습니다. Иисус 2000 лет тому назад пришел на эту землю во плоти. 모든 고난과 고통을 당하셨습니다. И Он взял на кресте все страдания. 그리고 십자가에서 모든 피를 И 흘려주셨습니다. на Голгофском кресте Он пролил всю свою кровь. 그리고 за нас. 우리를 위해 생명을 내어주셨습니다. И отдал жизнь ради нас. 돌아가신 지 사흘 만에 부활하셨습니다. Через 3 дня Он воскрес. 우리는 이 예수님을 바로 그리스도라고 부르는 И 것입니다. поэтому мы говорим, что Иисус есть Христос. 이 예수 그리스도를 우리가 믿고 마음에 영접할 때 하나님의 자녀가 되어지는 것입니다. Когда мы верим в Иисуса Христа и принимаем Его в свое сердце, мы становимся детьми Божьими. 사단의 권세로부터 노임을 받고 죄악의 문제로부터 해방되어지고 하나님을 만나게 되는 것입니다. Мы получаем свободу от плена сатаны, мы получаем свободу от такого греха и становимся чадами Божьими. 오늘 처음으로 우리 예전교회 우리 러시아 예배를 찾아주신 우리 귀한 성도님들
오늘 예수님을 마음에 영접함으로 하나님의 자녀 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы те, кто сегодня впервые пришли на это служение, приняли в сердце Христа и стали детьми Божьими. 성경에 보니까 마음으로 믿을 때 의에 이르고 입으로 시인할 때 구원에 이른다. 분명히 말씀하세요. Да, в Библии говорится, что тот, кто исповедует устами праведности, получает спасение. 오늘 이 사실을 마음에 믿으시기 바라고 영접하심 예수님을 마음속에 영접하심으로 하나님의 자녀 되시기 바랍니다. А я желаю, чтобы вы сегодня осознали вот этот духовный факт, приняли в сердце Христа, стали детьми Божьими. 그럼 두 손을 모으고 두 눈을 감으시고 제가 하는 기도를 따라서 함께 기도하심으로 예수님 영접하시겠습니다. Закроем глаза и сложим руки перед собой и примем в сердце Христа. 함께 기도합니다. Помолимся. 사랑의 하나님, Любящий Бог, надо вслух говорить. 이 시간 예수님을 제 마음속에 영접합니다. И сейчас я принимаю в сердце Иисуса Христа. принимаю сердце Иисуса Христа. 예수님은 사단을 꺾으신 참 왕이심을 믿습니다. Я верю в то, что Иисус Верю в то, что есть истинный царь, который победил сатану. 우리의 죄악의 문제를 끝내신 참 제사장임을 믿습니다. Я верю в то, что Иисус истинный священник, который дал свободу от греха. 하나님을 만나는 길 대신 참 선지자임을 믿습니다. Я верю в то, что Иисус есть истинный пророк, путь ко встрече с Богом. 예수님께서 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하셔서 우리를 위한 구원을 완성하심을 믿습니다. Я верю в то, что Иисус умер на Голгофском кресте и даровал нам спасение. 이 시간 제 마음을 열고 예수님을 영접합니다. И сейчас я открываю двери своего сердца и принимаю в сердце Принимаю в сердце Иисуса Христа. Иисуса Христа. 제 마음 속에 오셔서 저를 하나님 자녀 삼아 주옵소서. Войди в мое сердце и сделай меня Меня чадом Божьим. чадом Божьим. 저를 구원하신 것 감사드리며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Благодарю за спасение Благодарю за и спасение. молюсь И молюсь. во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 여러분 축하드립니다. Я вас всех поздравляю. 하나님의 자녀 되신 거 축하드립니다. Да, поздравляю с тем, что вы стали детьми Божьими. 오늘 강단 말씀 간단하게 정리하겠습니다. Я сейчас передам основное слово. 여러분 세상 사람들이 갖고 있는 관심은 뭘까요? Как вы думаете, к чему прикован интерес человека? Любого человека. 세상 사람들의 유일한 관심은 돈 버는 것, 성공하는 것입니다. Да. И весь интерес человека, то есть прикован к делам и к успеху. 내가 잘 되는 것. Для того, чтобы я был счастлив. 여러분 TV 탁 켜면 어떻습니까? Когда вы включаете телевизор, что вы видите? 예쁘고 잘생긴 연예인들 나와가지고 막 럭셔리하게 살잖아요, 그죠? Да, вы видите, да, рекламу, как показывают известных певцов, артистов, которые живут роскошной жизнью. 우리나라에서 제일 큰 강이 한강이거든요, А 한강. самая большая река в Корее – это Ханган. 그 서울에서 제일 인기 있는 집이 어디냐? 한강이 내다 보이는 아파트. Да, и, значит, самые престижные апаты имеют вид на реку Ханган. 그 한 연예인이 나와가지고 자기 집을 소개하더라고요. Вот, значит, один известный актер вышел и стал рекламировать, показывать свой дом. 아침에 딱 일어나가지고 기지개 한번 탁 켜고 Да, вот он как проснулся, потянулся утром, 그 다음에 창문 커튼을 쫙 여는 거예요. открывает туда свои шторы, занавески, 그 햇빛이 막 이렇게 들어와. и вот солнце заходит в комнату к нему 그리고 앞에는 한강이 쫙. и видит перед собой реку Ханган. 그 이제 그런 거 이렇게 보여주면은 이렇게 TV 프로에 나온 사람들이 너무 멋있다 하면서 막 이렇게 말하잖아요. Да. И вот люди, которые смотрят это там, да, и находятся на этой передаче, говорят, о, как это красиво, здорово. 근데 저도 보니까 진짜 멋있어요. Да. И я тоже смотрю, здорово. 아, 나도 저런 데 살고 싶다 막 이런 마음이 들어요. Да. И человеку какой приходит, да, желание, я тоже хочу жить в таком доме, глядя на этот вид пейзаж, на реку Ханган. 세상은 참 아름답고 멋진 것 같습니다. Знаете, да, мир кажется сегодня таким ярким, красивым.
돈 많은 부자들 보면 막 부러워요. Да, и когда мы смотрим на богатых людей, отчасти можем мы им завидовать. 저는 막 차 시동 딱 걸면은요 차가 막 부르르 떨거든요. 오래돼가지고. У меня машина такая старенькая, как только я завожу ее, она у меня вся трясется. 이제 신호 바뀌어가지고 출발하려고 그러면 차가 막 다다다다 이러고. Да. И вот когда это меняется светофор, я хочу поехать, машина вот так вся трясется. Та-та-та-та-та. 근데 막 부자들 타는 차는 어떻습니까? Ну, посмотрите на машины богатых людей. 시동 걸었는데 엔진 소리가 안 들려. У них даже они включили ключ зажигания и не слышат шум мотора. 이렇게 우웅 출발하는데 느낌이 너무 부드러워가지고 이게 차가 가는 건지 안 가는 건지도 몰라요. И вот когда давят на газ, да, машина идет плавно и незаметно даже, машина едет или нет сидящему человеку. 돈도 벌고 좋은 집에 막 좋은 차에 사람들이 환장하는 거죠. Поэтому люди, да, помешаны на том, чтобы заработать много денег, жить в хорошей квартире, иметь престижную машину. 성공하여 멋지게 살아가는 건 참 좋은 것입니다. Конечно, здорово, если человек достигнет успеха и будет жить такой, скажем, роскошной жизнью, но 그런데 이 화려한 이면엔 뭐가 있냐? 사람들의 고통이 있습니다. Но знаете, все это вот скрыто, как сказать, все вот этот успех, 네. скрывает истинное лицо человека, страдания и болезни. 정신적으로 무너져 있어요. Пришли душевные проблемы, 육신적으로 어려움 당하고 있어요. и несмотря на свой успех имеют физические проблемы. 근데 이런 거 잘 드러나지 않습니다. Но этого же не показывает, не видно. 여러분 뭡니까? 항상 명과 암이 있듯이 밝은 곳이 있으면 그늘진 곳이 있는 것처럼 세상도 마찬가지입니다. Вы знаете о том, что всегда есть белое и черное, да? Тьма и свет. 그런데 이런 것들은 우리가 어느 정도는 다 알고 있는 사실들이에요. На самом деле, вот это всем известные факты. 더 큰 문제는 뭐냐? 흑암의 역사 가운데 모든 사람 살아가고 있다는 겁니다. Но самое страшное это то, что все люди находятся сегодня во тьме, то есть живут под действием сатаны. 이것은 영적인 문제입니다. Это есть духовная проблема. 영적이기에 숨겨진 문제입니다. И так как это духовная проблема, она еще и скрытая проблема. 여러분 암이 진짜 무서운 질병이잖아요. 암. Вы знаете, рак очень страшная болезнь. 왜 무섭습니까? Почему? 숨겨져 있으니까. Потому что на начальной стадии его не видно. 제가 여기 팔에 보면 큰 흉터가 있거든요. Вы видите, у меня на руке шрам. 팔이 부러져가지고 수술했어요. Да, это шрам от того, что рука была сломана и мне сделали операцию. 뭐 팔이 부러졌다, 살갗이 찢어졌다. 그거는 눈에 보이니까 쉽잖아요. То есть, так как это видимая рана, ее нужно было сразу исцелить. 병원 가서 그냥 이어 붙이면 됩니다. Да, я пошел в больницу, и мне там сделали операцию. Восстановили, то есть, мою руку. 근데 영적 문제는 눈에 보이지 않습니다. Но, знаете, страшное в том, что духовные проблемы не видно глазами. 철저히 숨겨져 있습니다. Это, несомненно, то, что это скрытые проблемы. 근데 문제는 이 영적인 문제가 인생을 무너뜨린다는 사실. Но что самое страшное, это то, что из-за наличия вот этих духовных проблем приходит полное разрушение жизни человека. 사람들은요 위기가 오면 그 위기 때문에 걱정합니다. Но как только человеку приходит опасность или кризис, люди начинают переживать. 하지만 이 위기 가운데에서도 우리를 구원하신 그리스도 예수 붙잡을 수 있다면 우리는 승리할 수 있습니다. Но если, несмотря на этот кризис и проблемы, мы будем держаться за Христом, мы сможем это преодолеть. 왜요? 인생의 많은 위기와 문제가 이 흑암의 역사 속에서 시작되기 때문에 그렇습니다. Почему? Да потому что все проблемы начались с того, что человек грехопал и находится в руках сатаны. 그래서 이 땅의 진정한 문제는 돈이 없는 게 아니에요. И проблема сегодня этого мира не в том, что у людей нет денег. 왜요? 돈 있고 성공한 사람들도 보니까 다 방황하고 Да, 있거든요. почему? Потому что мы смотрим на людей богатых, известных. У них больше проблем, чем у бедных. 그 말은 인생의 참 행복은 돈과 성공으로부터 오는 게 아니라는 겁니다. Это говорится о том, что истинное счастье не достигается деньгами и успехом этого мира. 이 땅의 진정한 문제는 하나님을 잃어버린 영적 문제요 숨겨진 영적 문제이기에 우리는 날마다 그리스도 예수를 붙잡아야 되는 겁니다. Мы должны держаться каждый день за Христом, потому что сегодня есть вот эти скрытые духовные проблемы, которые влияют на нашу жизнь. 위기 가운데 그리스도 예수를 바라볼 때 하나님은 우리 인생을 견고하게 하십니다. Как только в момент опасности мы будем взирать только на Христа, Бог даст нам силу, Он укрепит нас. 그때 하나님은 우리를
이 믿음 가운데 승리하게 하십니다. И Бог через веру в Иисуса даст нам преодолеть вот эти кризисные проблемы. 그래서 그리스도 예수를 붙잡는 게 너무 중요합니다. Очень важно поэтому держаться за Христом Иисусом. 그런데 사단은요 절대로 그리스도 예수 붙잡지 못하게 만들어 버립니다. Но сатана делает так, чтобы человек не держался за Христом. 그래서 많은 사람들이 교회를 다니면서도 위기 만나면 불신앙합니다. Вы знаете, к сожалению, очень многие люди ходят в церковь, но как приходит к ним опасность, они проявляют неверие. 아 하나님 계신 거 맞아? 막 이렇게 생각해요. И думают, есть ли на самом деле Бог? 예배를 내가 그렇게 열심히 했는데 기도를 그렇게 열심히 했는데 왜 위기가 왔지? 이렇게 말합니다. Да, и говорят, я столько молился, я столько ходил на служение, почему в моей жизни пришел кризис? 그리고 방황합니다. И начинают блуждать. 교회를 떠나고 Не ходят в церковь, 이상한 종교를 따라가기도 하고 идут за какой-то странной религией. 또 어떤 사람들은요 세상을 따라갑니다. Есть люди, которые совершенно отказались от Бога и впали в этот мир. 에라 모르겠다 돈이나 벌자 이러면서 Да, и говорят, какая там вера, я лучше пойду денег зарабатывать. 하나님 믿어도 소용없네. И говорят, да, какая это польза от этой веры в Бога. 돈이나 벌자 이렇게 되는 거죠. И говорят, я лучше пойду зарабатывать денег. 그래서 저는요 이 자리에 계신 우리 귀한 성도님들 인생에 어떤 위기와 문제 온다 할지라도 예수 그리스도의 언약 붙잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, драгоценные верующие, запомнили и держались в момент кризиса только за Христом. 베드로 사도는 이렇게 말했어요. Ученик Петр, он сказал, 믿음의 결론은 영혼의 구원이라. потому что вера является результатом спасения нашего духа. 우리가 이 땅 가운데 많은 것을 누리고 산다 할지라도 이 땅 떠나가는 날 다 두고 가야 됩니다. Даже если, предположим, мы имеем все, да, успех этого мира и богатство, но когда мы покинем этот мир, мы все это оставим. 그리고 그리스도 예수를 알지 못한다면 그 끝은 지옥이 될 수밖에 없죠. И что самое главное, если человек умрет без веры в Иисуса, его жизнь обречена на вечный ад. 천국과 영원한 생명에 여러분들 인생에 소망을 두시기 И 바랍니다. я желаю, чтобы вы имели надежду на вечное царство, на царство небесное и вечную жизнь. 오늘 성경의 본문에 많은 사람들이 나오는데요. Сегодня вот Евангелие от Марка описывается о многих людях. 예수님이 십자가에서 못 박혀 죽고 나니까 다 슬피 울었다 돼 있어요. 10절에. Здесь говорится, что когда Иисуса распяли и Он умер, многие люди плакали. 심지어 부활하셔서 많은 사람들 앞에 자신을 보이셨거든요. Но в реальности Он воскрес и появился перед многими людьми. 그런데 이 사람들이 안 믿는 거예요, 예수님. Но они так и не могли поверить в воскресение Иисуса. 예수님이 십자가에 못 박혀 죽기 전에 자기가 십자가에 못 박힐 것과 부활할 것을 여러 차례 말씀하셨어요, 제자들에게. Потому что ведь Иисус до распятия, Он говорил ученикам о том, что Ему надлежит пострадать на Голгофском кресте и воскреснуть. 하지만 정작 예수님이 돌아가시는 위기 당하자마자 다 불신앙해 버립니다. Но как только Иисус умер и пришла опасность, ученики даже впали в неверие. 우리 평소에 별 문제 없이 교회 다닐 때는요 다 잘 믿는 것 같아요. Когда у человека нет проблем, и он ходит в церковь, и нам кажется, что он такой верующий. 저도 이렇게 신앙생활을 하다 보면은 우리 성도님들 막 다 열심히 잘 다니고 계세요. И вот когда я смотрю на вас, я вижу, что вы посещаете церковь. 근데 어느 날 성도님 하나가 안 보여. Но в один из дней смотрю, верующего одного нету. 교회를 한 주, 한 달, 막 1년 이렇게 빠지시는 거예요, 이 성도님. И вот этот верующий человек, он посещает, да, уже месяц, 2 года. 그래서 요즘 왜 예를 들어서 우리 요즘 김영희 성도님 왜 교회 안 오세요? 이렇게 다른 분한테 물어보면 뭔가 위기 만났다는 거예요. Да, и вот когда они спрашивают через другого человека, почему, например, там, кто-то не приходит, да, говорят, что у него серьезные проблемы. 평소에는 교회 잘 다니고 있는데 위기 와버리면 다 교회 떠나버리는 거죠. То есть я что хочу сказать? Когда нету проблем, человек так хорошо ходит в церковь, но как приходит проблема, этот человек покидает церковь. 하나님의 살아계심을 믿는다면 그리고 예수 안에 천국과 영생이 있음을 믿는다면 우리는요 위기에서 절대로 흔들려서는 안 되겠죠. Да, если мы верим в то, что есть Бог, есть рай и вечная жизнь, в момент опасности мы не должны колебаться. 예수님이 단순히 우리 잘 먹고 잘 살게 하실 것 같으면 십자가에 죽으실 이유가 없습니다.
Если бы, например, Иисус хотел, чтобы мы просто жили хорошо, скажем, и роскошно, Он бы не умер на кресте. 물고기 2마리 떡 5덩어리로 5천 명을 먹이신 거 아시죠? Ведь вы знаете, что описывается событие, когда Он двумя рыбками и 5 этими хлебами накормил 5000 человек. 5천 명을 먹이고도 12광주리가 남았다 이렇게 돼 Но 있어요, в Библии 성경에. еще говорится, что даже поев столько людей, много этой еды, еще осталось 12 полных корзин. 그 우리 먹고 사는 거 해결해 주실 것 같으면요, 그냥 예수님이 떡 떼주시면 돼요. Если бы, например, проблема была только в том, что поесть и во что одеться, Иисус бы мог вот раздавать вот этот хлеб. 그 여러분들 통장에다가 한 달에 500만 원씩 꽂아주면 됩니다. Да, и если бы только проблема была в этом, раз отправил бы нам каждый месяц на Тунцан по 5 миллионов. 여러분들 아픈 거 있으면 가서 그냥 이렇게 기도해 주시면 다 나을 텐데. Да, если, например, вы болеете, раз помолился и исцелились. 근데 예수님 궁극적으로 이 땅에 오신 이유는 십자가에 죽으시고 부활하시기 위해서 오셨거든요. Но ведь цель Иисуса была в том, чтобы Он, придя на эту землю, взял на себя Голгофский крест, умер и воскрес. 왜요? 우리 인생의 진정한 문제는 돈 없는 거, 성공 못한 거, 아픈 게 아니기 때문에. Да потому что проблема людей не в том, что нет успеха, денег или здоровья. 하나님을 잃어버린 채 이 흑암의 사단의 권세에 사로잡힌 것이기 때문에 주님은 우리를 위해 죽어주신 것입니다. Иисус умер на кресте за нас, потому что человек находится сегодня в плену тьмы, в плену сатаны. 인생의 위기는 때로 올 수 있습니다. Конечно, в жизни всегда бывает опасность и кризис, 문제 올 수 있습니다. проблемы. 하지만 그렇다고 해서 이 믿음을 잃어버린다면 그거 엄청난 손해죠. Но если в такой момент человек верующий потеряет веру, он потеряет все. 예수 그리스도의 언약만 붙잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы держались только завета о том, что Иисус есть Христос. 결론적으로 우리가 붙잡아야 될 세 가지 언약이 있습니다. И в результате, результатом является то, что мы должны держаться за 3 завета. 첫 번째는 예수 그리스도고요. Первое это то, что Иисус есть Христос. 두 번째는 세계 복음화입니다. А второе это евангелизация всего мира. 오늘 읽지는 않았지만 요한복음 16장 마가복음 16장 15절에 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라 이렇게 말씀하십니다. Сегодня Евангелие от Марка 16 глава 15 стих говорит: «И сказал он: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари». 하나님은 저와 여러분들의 인생을 통하여 그리스도 예수의 복음을 전하기를 원하십니다. Бог желает через нас проповедовать о том, что Иисус есть Христос другим людям, которые сегодня находятся. 세 번째는 예배입니다. И третье это богослужение. 하나님이 성령으로 강권적으로 역사하시는 예배 축복 절대 놓치시기 마시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не упускали богослужение, на котором Бог действует силой Святого Духа. 우리 한번 옆에 사람과 인사하겠습니다. А мы поприветствуем друг друга. 아무리 인생에 어떤 위기 오더라도 언약만 붙잡으시기 바랍니다. Какой бы кризис ни пришел в вашу жизнь, держитесь только за Христом. 이렇게 인사 나누겠습니다. Ну и поприветствуем друг друга. Всем привет! Кризис держитесь только за Христом. Так, говорите. 제가 한번 기도하고 말씀 Всем 마치겠습니다. привет! Я помолюсь. 우리를 구원하신 것 감사드립니다. Благодарим за спасение, которое Ты нам даровал. 예수 그리스도의 언약만 붙잡게 하옵소서. Благодарю, чтобы мы держались только завета о том, что Иисус есть Христос. 세계복음화의 축복 누리게 하옵소서. Благослови, чтобы мы имели благословение евангелизации мира, 예배의 축복 놓치지 않게 하옵소서. а чтобы мы не упускали богослужения. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодарю нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도 역사 충만 응답하심이 общение и водительство Святого Духа. 오직 예수 그리스도의 언약 붙잡고 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 Над народом Божьим, который желает держаться только завета о том, что Иисус есть Христос и имеет победу. 그 가정 후대 산업 위에 Над нашими семьями, детьми, над местами наших работ, над бизнесом. 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. Прибудут отныне и во веки веков. 아멘.